как раздалбливали. Один продавливает. Соки, блядь. Ну, летом-то вообще фиг поедешь. Скальник. Прям жмется к нам. Торопить все равно еще раз светет когда. Зимнюю сказку сейчас. Час до рассвета. Меньше минуты 40. Даже полчаса уже видно. Ну, по затерке здесь уже не проедешь. Вот они здесь, наверное, тормознулись. Они вроде на высокой машине. Ну, увидели ямку, вышли, посмотрели пока. А там не видно, высокая и невысокая. Ну, спереди, которая стояла. Высокая машина? Это перед нами высокая. И там впереди высокая. И там высокая? Ну, тоже, видишь, бугорчик. Здесь не сильно. Ну,
Ну, по речке все равно ровней. Уже не по этой дороге едем, по речке. Вот в лес, блядь, попадаю, уже подъезжаем. Стали вот эти были на низкой, видишь? Там бампером, блядь, есть снегу бампер, блядь. Ты не знал, что низко? Такая же, как у нас. Где вот это? А, да? Но вон стоит та-то низкая. Вон, видишь, хуйня какая там, колея. Они вот здесь бросали где-то в лесу, видать, и пешком шли нахуй. Женка? Нахрен тут пузатерки. Ебаться уже. Вот в яму, блядь.
глубоко пиздовать, если там бросить перед этим. Я туда забил. Ну, поэтому она как она. Дорога тут капец, да. Конечно. Какая нахрен пизду пузутерка. Навряд ли там на девятке можно проехать. Мы тогда ездили, по-моему, по речке уже. Нет? По-моему, по речке мы ездили. Уже лед хороший был. Вот по такой вот, я не помню, что по такой дороге. Все уже практически. Здесь оставим, да? На лед не поедем. Да? Прогуляемся маленько, далеко не поедем. Вот низкая дорога. Вот низко стоит. Между двозиками. А вот сюда можно.